я могу только так прочесть. А, кота никогда никто не касался. Бутылки и камни бросали в него. Водой ледяной поливали из шланга, пытаясь прогнать со двора своего. И лапы ему защемляли дверями, когда он пытался войти в чей-то дом. Страдая от боли, зализывал раны уже много раз он под чьим-то окном. Но все удивлялись, насколько отважен был этот невзрачный уродливый кот. И если шланга его поливают, он мокнет покорно, но не отойдет. И даже когда в него что-то бросали, он терся о ноги, о ласки прося. Увидев детей, он бросался за ними, мечтал о заботе, да только вот зря. Не мог он понять, почему в целом мире не встретить того, кто бы смог приютить. И хоть он уродлив и грязен снаружи, но с чистой душой и умеет любить. Однажды кота покусали собаки, что жили напротив в соседнем дворе. Послышался лай и о помощи крики. Спустился я вниз, кот лежал на земле. Уродливый кот был ужасно искусан, все тело в крови, он почти умирал, пытаясь укрыться от страха и боли, свернувшись в клубок, неподвижно лежал. Он знал, наступает конец грустной жизни, и след от слезы пересек его лоб. Я нес его в дом, он хрипел, задыхался, мне стало вдруг плохо, меня бил озноб. Я чувствовал то, как ему было больно, и как тяжело ему просто вздохнуть, но вдруг он к лицу моему потянулся и робко пытался меня... И робко меня попытался лизнуть. От слез задыхаясь, к нему я прижался, прильнул он к ладони моей головой, и его добрый глаз вдруг ко мне повернулся. И кот замурлыкал, почти неживой. И даже сквозь самые сильные боли просил этот кот лишь каплю любви. Капли сочувствия, что в этой жизни мы доброе сердце сберечь не смогли. Я в этот момент неожиданно понял, что самый красивый и любящий тот, кто смотрит сейчас на меня, умирая, обычный уродливый уличный кот. Впервые он чувствовал чью-то заботу, нашел он того, кто сумел полюбить, и счастлив, что встретил того, кто смягчает, а не пытается боль причинить. Он умер чуть раньше, чем мы были дома. Я сел у подъезда с котом на руках, держал его долго, пока не стемнело, в душе поселились тревога и страх. Ведь я осознал, что несчастный коллега меня изменил за один только миг. Он мне сообщил о страдании больше, чем тысячи лекций, уроков и книг. Он мне расцеловал не тело, а душу. И пусть в моей жизни немало забот, но я к одному только буду стремиться. Учиться к любить, как уродливый кот. Бедный котик. Что-то жестко, по-моему. Вы чё, бля, мужики или кто? I'm crying too. Всё, ну вас в жопу. И вот такой котик. Ой, и вот такой котик. Такой котик. Но дело-то не в коте. Жестко.